Ну и что у нас тут? Ассаламу алейкум, витаю вас, друзья. Сегодня 5 января 2024 года, 20:00 по Берлину, 21 по городу Джохару. Наш стрим вещает на YouTube канале Reality и на TikTok канале Аслан Арцуев. Друзья, ставьте лайки, пишите ваши комментарии, распространяйте ссылку на наш стрим. Пусть больше людей узнает правду. Алейкум салам, Бамут, витаю всех, всех вас приветствую, друзья. Маршал, республиканец, Дейдер салам, маршал, хой. Итак, да. Как обычно, сводка от Генерального штаба Вооруженных сил Украины на 5 февраля 2024 года с 24 февраля 2022 года, соответственно, с начала широкомасштабной агрессии фашистской России против Украины, уничтожено за прошедшие сутки 790 оккупантов. Итоговая цифра достигла 363 тысяч 70 бандитов. 9 танков, 14 боевых бронированных машин, 30 артиллерийских систем, 2 РСЗО, 1 анти-аэркрафт, 18 БПЛА сбито, 1 крылатая ракета, 40 автомобильной техники и цистерн и 9 спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, друзья! Мустан Маш Вовель, Адаму алейкум салам, Маш Довель, Шайдерша. Друзья, стрим сегодня на русском языке. Еще раз вам напоминаю, распространить ссылку на наш стрим. Наш канал снова заносится там какие-то их там серые баны. И снова у нас отписки идут. И причем люди не знают, что отписывают. И потом, по крайней мере, раньше так это было. Сейчас я... Честно признаюсь, я не получал такой информации, но неоднократно ранее было, мне люди, даже мои знакомые мне говорили, меня отписали, не получая уведомления, это уже тоже распространенная практика и так далее. Поэтому, друзья, помогайте бороться вместе с Мордором, с фашистской Россией. Помогайте. Так, Андро, ва алейкум ассалам, амаджоба генацвале. Витаю вас, я вас тоже витаю. Так, друзья, пишите ваши комментарии, спрашивайте, и в силу своих скромных возможностей я вам отвечу. Нос, как обычно, заложен. Извиняйте, друзья, я никак не могу избавиться от этой заразы, которая очень цепкая и липкая. Причем выздоравливаешь вроде бы быстро от этой болезни, но вот постоянно какой-то вирус сопровождает нас. Так. Давайте я вам расскажу очень интересную тему, которая должна быть связана с... она касается нас всех, скажем так. Она нас всех касается. Об этом нам сообщает «Голос Америки». Российские миллиардеры за год стали еще богаче. Представьте себе, за последний год российские миллиардеры стали еще богаче. Bloomberg, состояние самых богатых россиян выросло за 2023 год на 50 миллиардов долларов. По подсчетам Bloomberg, капитал богатейших россиян в совокупности вырос за минувший год на 50 миллиардов долларов. Это произошло несмотря на западные санкции, введенные против многих миллиардеров из России. Рейтинг Bloomberg Billionaires Index
по традиции оценивать состояние богатейших людей планеты на основе стоимости акций компаний, которыми владеют бизнесмены. В рейтинг из 500 предпринимателей входит 25 россиян. Согласно раскладке BBI, больше других в России преуспел основатель Лукойла Вагит Аликперов. Он приумножил свой капитал на 9,29 миллиарда долларов, увеличив состояние до 24 миллиардов 700 миллионов. Следом идет сооснователь Еврохима и СУЭК Андрей Мельниченко, ставший богаче на 5,7 миллиардов долларов, всего 17,2 миллиарда долларов. Далее следует председатель совета директоров НЛМК Владимир Лисин, заработавший 4,08 миллиардов долларов. Его состояние достигло 23 миллиардов и 900 миллионов. Так, 900 миллионов мелочь, поэтому решил не засчитать. При этом Аликперов и Мельниченко находятся под санкциями Британии, Австралии и ЕС и покинули посты в своих компаниях, а Лисин избежал попадания в черные списки. Главная причина выросшего благосостояния большей части всех миллиардеров кроется в смене глобального тренда капитализации, полагает член Совета фонда «Либеральная миссия» экономист Сергей Жаворонков. В прошлом году состояние 500 богатейших людей мира снизилось по тому же рейтингу агентства Bloomberg на 1,4 триллиона долларов. В этом году на 1,5 триллиона долларов выросло. Напомнил он в интервью русской службе «Голос Америки». Но в отличие от мира в целом, россияне не восстановили довоенные позиции, прибавив сейчас лишь 50 миллиардов долларов. В 2022 году они утратили 93 миллиарда долларов, то есть лишь частично, планомерно наполовину наверстали потерянное. Основное введение санкций в отношении богатейших россиян пришлось на 2022 год, также отметил Сергей Жаворонков. Новые санкции в прошлом году затрагивали уже, как правило, менее значимых предпринимателей. Таким образом, в отношении самых состоятельных существенных изменений не произошло. Эти оценки совпадают и с оценками российского Forbes. Речь идет не только о традиционно называемых самыми близкими к Путину олигархами лицами, которые, собственно, и разбогатели при нем: Геннадий Тимченко, Аркадий Ротенберг с братом и другие. Или, как считается, были очень хорошо знакомы с ним еще в 90-е, Роман Абрамович. Разбогатели почти все, кто так или иначе допущен к государственной кормушке. Что касается связи этих людей именно с военными заказами, то они и были, и остаются традиционно незначительными, в то же время указал экономист. Россия не США, где крупнейшие военные подрядчики, частные компании, рост их доходов означает рост прибыли акционеров. В России крупнейшие военные подрядчики – государственные предприятия. Исключением является концерн Калашников, где контрольный пакет у частных лиц во главе с Искандером Махмудовым. Но и в бизнесе Махмудов это не главный актив. При этом, что интересно, он находится под санкциями США и Великобритании, но не Евросоюза, что лишний раз оставляет большие вопросы к адекватности составления черных списков именно в части бизнеса. Что до вопроса о растущем разрыве между богатыми и бедными РФ, то Россия всегда страной с большим социальным неравенством, считает Сергей Жаворонков. Как ему представляется, главное не этот фактор, а средний уровень жизни. В России все получается в духе старой поговорки: кому война, кому мать родна, заметил экономист, аналитик нефтегазового сектора Михаил Крутихин, комментируя рейтинг. При этом, на его взгляд, для понимания ситуации важно выяснить, где и как были заработаны деньги самыми богатыми людьми в стране. Ну и так далее. Друзья, как мы видим, можно говорить все что угодно, но Россия, ее богатые люди, а значит в любой момент мы знаем, что богатые люди в России ничем никак не защищены. В любой момент может произойти экспроприация, или же просто Путин может попросить, ФСБ может попросить, и человек сам отдаст, потому что и своя жизнь, и жизнь своих детей, семьи, она дороже любых денег для них в любом случае будет, я думаю. И поэтому как бы
несмотря на все санкции, Россия получила 50 миллиардов долларов прибыли. Вот смотрите, какие расходы. Да, конечно, все в России плохо, все идет на спад, но при всем при этом Россия получила 50 миллиардов. Татьяна говорит, а тебе ж очень хорошо, пусть богатеют россияне, а тебе что, завидно? Говорит, да нет, абсолютно, если мне было бы завидно, я бы согласился бы с вашим фашистским режимом и молчал бы, зарабатывал бы деньги. Понимаешь, Татьяна? Абсолютно незавидно. Но скажу тебе честно, хотя не стоит, конечно, тебе признаваться честно, все равно для своих зрителей скажу, что да, мне это неприятно. Очень. Потому что ну, займет это, например, что России наступит голод, тяжелые времена, там, как говорят сами фашистские депутаты фашистской России. Если это займет, например, 5 лет, то я расстроюсь. Я бы, например, хотел, чтобы это заняло не больше года, например. Чтобы фашистская Россия снова выдвинула своего президента, своего лидера, который приехал бы в Сенат, скинул бы руки и воскликнул бы: «Господи, благослови Америку», как это уже однажды было. Поэтому я жду этого дня. А это произойдет. Абсолютно, знаете, и ты, Татьяна, в том числе, и твой президент, и все твое КГБ будет делать вид, что сегодняшних ваших понтов не было. Что вы всегда были за Америку, всегда были с цивилизованным миром, с Западом, с демократией и так далее. Что вы никакие не людоеды, абсолютно вы не имперцы. Вот так вы себя будете вести. А я буду выставляться в ваших глазах, в ваших фашистских глазах, буду выставляться там оголтелым каким-то злым чеченом, который вас ненавидит. Вот такая вот ваша сущность. Сучья. Абсолютно беспринципная, абсолютно аморальная. Дика Асламбек, Саламбек, валейкум ассалам, дал бухастам, шайдек дигду. Цига худу, мокш айшу. Так, давайте почитаем комментарии в YouTube. Так. Самый богатый на Земле человек — это Путин. У него 40% исследованных запасов природных ресурсов и 140 миллионов рабов. Ну, республиканец, трудно с тобой не согласиться, кроме цифры рабов. Рабов миллионов 90 наберется от силы. Остальные это уже мертвые души. Аслан, но на этот раз, Господи, благослови Ичкерию, думаю, отсон. Яцарич, Мустат, они будут кричать: Господи, благослови Ичкерию, причем первые их лица абсолютно как будто они и вчера не грозились и не пытались нас всех уничтожить. А это да. Вот такие вот они. Аслан Довист монстр. Хорошо. Искандер. Правда она такая, Искандер. Правда она такая, да. И целая страна собственности. С этим тоже соглашусь, республиканец. Современные российские миллиардеры — это те воры, которые в 90-е годы разворовали все, что было накоплено советским народом. Да, точнее, это террористическая банда ФСБ, КГБ СССР, если быть совсем точным, кто разграбил наследие Советского Союза. Алейкум салам, Искандар. Салам Ашал, Думасар Делер, салам Ашал. Хуй, приветствую всех, говорит Асламбек, и тебя, Асламбек, суетолог. Алейкум ассалам. Приветствую, Киртукас, Литва. Отлично. По-моему, про литовца это был анекдот, Киртукас. Сегодня слушал Хазанова анекдот про литовца. Я вынужден вам его рассказать. Раз к нам литовец пожаловал, я вам его расскажу. Сидит литовец, ловит рыбу. Ловит рыбу, достает крючок,
и на нем висит золотая рыбка. И золотая рыбка ему говорит: пожалуйста, не убивай меня, отпусти в синее море, я выполню 3 твоих желания. Посмотрел на рыбку литовец, взял ее об коленку, хрясь и в ведро. Сидит дальше ловит, достает снова золотая рыбка, другая, вторая. Тоже рыбка взмолилась ему и говорит: не убивай, отпусти, там все такое, желание выполню. Любые твои желания, не 3, а 30. Он посмотрел на рыбку, хрясь ее об коленку и в ведро. 3-й раз литовец достает рыбку. Рыбка, сразу понимая судьбу предыдущих 2, взмолилась, говорит: вот то, что те 2 тебе рыбки обещали, это вообще ничего по сравнению с что я тебе дам. Просто пожизненно, навсегда, все, я твоя рыбка. Пожалуйста, отпусти меня, не убивай. Посмотрел литовец на рыбку, хрясь об коленку и в ведро. Почему говорите на русском языке? Или не говорите на русском языке? Вот как-то так. У меня не так, может, смешно, как у Задорнова. Это где-то не Задорнов был. Короче говоря, это другой был человек. Я только что его фамилию назвал. Как-то так, да. Ва алейкум ассалам, Усман. Скучаю по вашим роликам, старым рулетке. Это было круто и познавательно. Да, суетолог, это было познавательно, но забирает много, очень много времени и очень много жалоб поступает от этих террористов. Им, видите ли, не нравится, что их показывают во всей красе. Ва алейкум салам, войнах, машоваль. Так, данный момент Рашка все делает через 3 страны. Да, Асланбек, совершенно верно. Ассаламу алейкум, бюстик хила, аслам машуэль бахар нохчи махтамац хирюстрим кирандина, дал ва алейкум салам айктайсан. СЦ ва алейкум салам. Русские не вышли из первобытного строя, и я думал, мы агрессивны, из-за того нас не любят. Оказывается, нет. Литовцы культурно себя вели, они издевались из-за хорошего отношения к ним, только силы держат. Да. Имперцы не такие. Хазанов, да, я же сказал вначале, и сразу вылетело это его имя. Хазанов это был, конечно. Или Жванецкий. Нет, это был Хазанов. Я, наверное, сказал Задорнов, да, я что-то уже не помню. Так, это был Хазанов. Но он это очень прикольно сказал. Я пытался показывать, как он это показывал, но у него это было намного профессиональнее. Но анекдот, конечно, мне очень понравился. Дейлер Саламашал, Гуль, война, Дейлер Саламашал. Так что вот такие вот дела. Надо было вам его дать послушать, как раз я его запостил у себя. Как-то так. Так. Друзья, пишите ваши комментарии, ставьте лайки, распространяйте ссылку на наш стрим. Ва алейкум салам всем бы.
США объявили о вознаграждении в 10 миллионов долларов за информацию об финансировании Хамас. Это очень в правильном направлении копает США. Ну, как обычно. Как там Путин сказал, США всегда правы. Если не правы, смотрите... Правило номер 1, США всегда правы. Если не правы, смотрите правило номер 1. Чечен нация, хокузау, Чечен нация. Сахом алертер, сахом халцахита, отсучую, отсучую виструльшена. У нас стрим на русском, поэтому я тебе по-русски скажу. Он дальше в любом случае переведут, кому нужно, да? Вот то, что у тебя нация написано, Чечен нация, и на самом деле это очень хорошо. У Халмахит, ты не обижайся, я это не говорю, чтобы тебя как-то задеть и так далее. Но нации это ассоциация с нацистами. Нацисты принесли очень много зла, очень многим людям. И сами немцы об этом очень сожалеют. Поэтому, ну, это как сегодняшние вот эти игиш, мигиш, вот так это выглядит. Я понимаю, о чем ты говоришь. Ну, я так думаю, я понимаю, о чем ты говоришь. Ты вот против радикальных исламистов, ваххабистов, там, каратистов. Там, свою позицию таким образом хочешь подчеркнуть, да, что ты патриот, ну, наверное, так я думаю. Но перегибая вот именно на слове нации, ты ставишь немножко, я не понимаю, что ты вкладываешь в этот смысл, когда ты пишешь такой ник. Но этим самым ты как бы себя выставляешь и чечена, нацию выставляешь. Как ты же не свое имя написал, а ты нашу национальность нации написал. Чеченский нацию обова. Из чего дигдатсон. Что в оман поедбаряш чола, альбо у нас. Что хитит. Он халмахит. Просто он хигар дешватсон, что просто сай наблюдение, сай опыт, сай цуна сай хитам. Так, как известно, друзья, фашистская Россия усиленно обстреливала Украину. Вот эти новогодние праздники, очень много ДРС хуйль чечен наций, китер ДРС хуйлон, китер ДРС хуйлон. Как известно, фашистская Россия обстреливала Украину, мирные объекты в том числе обстреливались. Украина успешно сбивала, правда, сбитые ракеты упали на мирные дома, тоже были разрушения. Украина Россия пыталась нанести удары по военным объектам, потому что это очень важно для фашистской России. Ну и также одновременно акт террора, запугивания, уничтожая. Украина ответила по военным объектам, также не обошлось, как нам сообщают, без потерь среди мирного населения в так называемой Российской Федерации. И я так полагаю, этот год будет очень жарким для фашистской России, так как мы уже открыто слышим, и прошлый год, позапрошлый год разведка боем Украины велась, и сейчас Украина будет наносить мощные, сокрушительные удары. Этот весь год, я думаю, потому что планируется, что этот год и следующий год закладывается в бюджет, в планирование, эта война, поэтому надо полагать, что в этом году война может не закончиться, но так как война живет своими законами, в любой момент может произойти все, что угодно, плюс закладывание там на год, на два, это может быть такая военная хитрость. Ну, все может быть на войне, поэтому мы не можем ничего предсказать в этом. Да? Украинцы могут
планировать, сказать, что планирует на 5 лет, а иметь какие-то там свои секретные, какие хитрые ходы, которые могут смести просто режим фашистской России. Поэтому все может быть, но по всей видимости война может на этот год затянуться, и этот год будет уже, наверное, откровенно наноситься будут удары по фашистской России. Из всех видов оружия, которые предоставляется Украине от западных партнеров. Так, сейчас, друзья, сейчас, одну минуточку, чтобы отсюда лицезреть. Ну ладно. Сейчас, одну минутку, друзья. Так. Нохчи вахцо Аллах куш вахцо фикс мадила Аллах волшуон мелилош дег сун гуш дохон. Ле лоуп нохчи хале бусар бусо первый бусал бусо. Нет, ле лупе говорит, я переведу, раз у нас стрим на русском языке, переведу, что я не чеченец и что он за Аллаха, и я якобы не за Аллаха, и я там и так далее. Потом он говорит, что он чеченец вперед, сперва мусульманин, потом он чеченец, и вот что говорит. Короче говоря, выдавил человек из себя какие-то бессвязные фразы, стандартные. Вот его чеченство, его мусульманство. Во-первых, ты не за мусульман здесь сейчас речь говоришь, ты говоришь за арабов. Поэтому ты не чеченец, ты сперва араб. Понимаешь, ты путаешь ислам с арабизмом. Поэтому это к нам отношения не имеет. Что я делаю, одно дело, что ты делаешь. Скажи мне, ты большой мусульман, там большой арабан, потом ты чечендар. Ты мне объясни, что ты делаешь для чеченского народа, кроме того, чтобы зайти и написать мне ложь или напраслину. Объясни просто. Шалом, серый, шалом. Не очень мы хорошие. Человек, призывавший к соцсети, встретишь русского, дай ему по голове, получил штраф 500 евро. Депутат Госдумы Гурулев за призыв уничтожить 20% русских, ничего. Киртукас, дело в том, что вы, в отличие от Гурулева, от фашистской России, вы правовое, не просто демократическое, а правовое государство. И это, конечно, с одной стороны, вот в эти моменты кажется неприятно и так далее, но с другой стороны, это сильная сторона вашего государства. Я именно таким хочу видеть и свое государство, свою Ичкерию. Правовым государством. Железобетонно, что было.
Ты определись, чечен мусульман или мусульман потом чечен. Бон, мне не надо определяться, я уже определился, я уже знаю, кто я и по национальности, и по мировоззрению. Мне не нужно ничего определять. Это вам нужно определяться. Ну, если ты ко мне ты говорил, а не ему. Или им это нужно определяться. Мы определились, мы чеченцы, у нас есть своя страна, она оккупирована. Среди нас есть как мусульмане, так и не мусульмане. Ну, вот такова жизнь. Аслан мужчина, и он ночью и мусульманин. Да, Серый, именно так. Так. Ва алейкум ассалам, Центурион. Чеченцы всех стран, объединяйтесь. Совершенно верно. Немецкий нацизм осужден. Осталось осудить русский коммунизм, который унес миллионы жизней, в том числе русских. Азабек, не коммунизм. Русские так и не строили коммунизм. Они шли к нему. Они это было прикрытие. Это был империализм, русский империализм, который Дудаев метко и четко определил как русизм. Поэтому, как немецкий нацизм, должен быть осужден русский русизм. И вот да, тогда будет все правильно. А к коммунизму так они не пришли. Это было такое прикрытие, кровавое, страшное прикрытие своих империалистических желаний. Кстати, в одном из своих выпусков швец где-то год назад говорил, что в окружении Эпштейна была внедрена чекистка, которая установила камеру в спальнях и передавала кассеты чекистам. А кто такой Эпштейн, СЦ? Слово пацана осла. Свобода, это в ТикТоке ролик был. Не сам фильм, а просто вот бывает музыку они накладывают. Всем привет, гарного вечера. Вітаю вас, Дометьев, вітаю. Приветствую Саня, всех в чате. Салам Машел, Думасерга. Делер, салам Машел, Евгений. Шалом. При тайных переговорах с Селиваном, то Патрушев просил их не свергать и не носить удары по Рашке. Да? Ну, видимо, наверное, не знаю, что там было. Я знаю, что это все обман. Они не ожидали такого отпора. Они давно уже согласны отдать все, будут восстанавливать, но это все уловка, это обман. Дело в том, что именно вот в этих случаях и нужна репутация. Помните, как того мальчика, который пас стадо баранов, стадо овец, и кричал: волки, волки. И люди из деревни прибегали спасти мальчика и овец, и выяснялось, что мальчик пошутил, поприкалывался. Так пару раз, 2-3 раза мальчик покричал, люди прибежали, и после этого, когда на самом деле напали волки, никто не пришел этому мальчику на помощь. Вот точно так же это такое дело, институт репутации. России уже никто не верит, и правильно делают, потому что опять обманет. Это чисто вот это бандитское, КГБшный вот этот подход, не иметь никаких принципов, не держать никогда слова, абсолютно быть свободным от всех слов или от какой-либо догмы, которую они придерживаются. Поэтому русские будут говорить, будут умолять, что, пожалуйста, не свергайте нас, не судите нас. Но как только они наберутся малейших сил, снова ударят. И это все во всем мире уже понимают. Ва алейкум салам, Хамзат, машуой. .
Камеры прослушки есть в кабинете глав региона. В 90-х годах, когда был беспредел, кто-то вынес деньги из сейфа в Дагестане. К нему домой пришли с ФСБ, сказали, вернись, что взял. Хотя там свидетелей не было. Ага. Ну, конечно, они контролируют. Вообще в России, я не знаю, как на Западе это происходит. Ашхамоля? Вообще в России, я могу сказать уже определенно, уверенно, вербовать начинают со студенческой скамьи. Люди присматриваются, и не во всех вузах это происходит, но именно вузы, которые считаются такими элитными, главными вузами страны, МГИМО, МГУ, СПбГУ, ну а там Саратовский, Ростовский, государственные университеты, Екатеринбургский государственный университет, вот эти университеты, да, там я уверен, я полагаю, идет вербовка. ЧГУ, Чеченский государственный университет, да, это так и есть. Так и есть. Вот оттуда они вербуют, и с тех пор они ведут, они вычисляют людей, кто имеет какие-то политические, идеологические взгляды, и начинают работать с этим человеком. Нам нужно правовое демократическое государство на Кавказе, стремиться к цивилизации, точнее говоря, к англо-американской цивилизации. Говорит республиканец. Салам алейкум, ассаламу алейкум, салам. Ни одному слову в России верить нельзя. Нельзя, ой, нельзя. Добрый вечер, свободный. Новость уже обсуждали. Кадыров предлагает обменять 20 украинских военнопленных на снятие санкций с его семьи. Ну нет, я этого не слышал. Гибели главы Генштаба РФ генерала Герасимова. Вчера в результате... Глава Генштаба, ты говоришь, погиб? Ничего не слышал. Я знаю, что генерал там погиб. Ну, пишут, информация главы Генштаба России о том, что в результате атаки 84 ноября погиб. Но этим информациям я пока не верю, если честно. Нам рассказывали, как погиб Адам Демирханов и 200 с ним человек. Это нам Буданов, ГУР рассказывал. Потом еще раз было, потом еще раз было. Вот эти вбросы, это информационная война, которую нам пока не надо участвовать. Основная кадыровская выходка, обмен пленных на снятие семьи, это тоже похоже на спецоперацию ФСБ. Ну, скажем так, справедливый человек, я об этом просто ничего не знаю. Это вот ты сейчас только говоришь, и у тебя постоянно бывает такая вот интересная информация. Ашхамоля? И, конечно же, это с подачи ФСБ. Может быть, какие-то люди, нужные там Украине, находятся в плену у Кадырова. И они таким вот образом хотят там попробовать. Или же таким образом, ну если это так действительно соответствует действительности, то, что вы пишете, если же, например, украинцы откажутся менять там на обмен на снятие санкций, да, ну, санкции украинцы снять не могут, потому что санкции накладывали американцы, поэтому, ну, это в принципе очень такой закрученный какой-то сюжет получается. Во всех ТГ каналах форсили. Ну, вброс обычно это может быть, справедливый человек. Они могут сказать, что вот мы украинцам предлагали, украинцы, а потом там
не дай бог, там Кадыров казнит их. Кадыров же людоед, ему нужно о себе заявить, как-то кроваво заявить, потому что сейчас лидером выходит, например, Абти Алаудинов сейчас, это военный, он представляет ГРУ, Главное управление Генерального штаба вооруженных бандитских сил фашистской России. Может быть, какой-нибудь трюк сейчас намечается, может скажут, смотрите, вот украинцы не поменяли, я их там, например, казнил. Ну что Кадырову людей казнить, он открыто призывал убивать, убивал, казнил, ну все что угодно делал, чеченцев убивал, других людей убивал. Не только чеченцев, да, пока русских убивать ему нельзя. Поэтому, ну или только тех, кого там Путин укажет. Поэтому не знаю я, для меня это непонятно, как могут украинцы снять санкции, которые они не накладывали на кадыровскую семью. Так, Ахмад Силас к нам зашел. Ахмад Силас. Когда пишет Ахмад Силас чеченец, это позор чеченцу, потому что это путь, сила говорить на человека, который был с президентом Масхадовым, предал президента Масхадова. Ну как бы что, какие бы сейчас угрозы не были, как бы тяжело не было чеченцам, или там на грани исчезновения находился чеченский народ, как сейчас он фактически поставлен на грань выживания. Пройдет время и все станет на свои места. Предатель есть предатель. Человек, вчера клявшийся президенту Масхадову, что он его верный друг, брат, соратник, перешел на сторону русских и убивал вчерашних своих соратников. Ну, для чеченца это позор, большего некуда просто. И все, кто его поддерживает, такие же. Но еще больше позор, когда русский пишет Ахмад Силас. Он не только нас предал, он призывал против вас. Понимаете, в России есть КГБ. Это дворянство, это реально сословие российское. Россияне, русские и все, кто им подчинился, как были рабами, такими и остались рабами. Это не там оборот речи, это не для красного словца. Русские рабы по менталитету, по культуре, по духу, по воспитанию, они рабским мышлением воспитываются. И у них есть дворянство. Это КГБ, ФСБ нынешние. И так далее, и так далее. Поэтому русские, которые поддерживают, хвастаются хоромами своих бояр, силой своих бояр, ну они холопы просто. И Кадыров из приближенного к сословию, дворянскому сословию КГБ, Кадыров Ахмад, это агент российских спецслужб, это стукач. Агент это на Западе может показаться, когда будут переводить, что это какой-то там агент, спецагент, там Джеймс Бонд там какой-нибудь и так далее. Нет, агент это сексот, это стукач, это секретный сотрудник, доноситель. Но он входит в это дворянство. Он, конечно же, не голубых кровей дворянин, ну как у них это принято, а он на подхвате. Это между рабами и дворянами. Это такое соглядатаи, которые наблюдают, контролируют вот в этом рабском обществе. Они, ну как на зоне они называются, смотрящие за хатой, да, или как у них они там именуются. Поэтому русские, которые поддерживают КГБ, которые поддерживают там вот этих своих стукачей, которые среди них есть, ну тем более Кадыров, который призывал чеченцев к джихаду, убивать русских как можно больше, спровоцировали вот эту, когда начиналась вот эта провокация, вот эта война, а потом стал уважаемым человеком, которому платят большие бюджеты, которые он пилит и так далее. Ну, правда, он не успел воспользоваться всеми благами, которые ему КГБ, родное учреждение, предоставило. Но сынишке досталось, внучатам досталось. Но и то я им не завидую, их участи. Поэтому русские еще более жалко выглядят. Причем на этом фоне русские холопы, которые не дворяне, не КГБшники и не стукачи, которые являются
прокладкой между дворянами и рабомассой, быдломассой, которая согласна на такое положение, на такое унизительное для себя положение. Эти русские, которые еще имеют или обмануты, или имеют наглость именовать себя какой-то титульной нацией, какими-то хозяевами своего положения. В Советском Союзе, в России, ну вообще все народы там ненавидимые, все презираемые. Но самые ненавидимые в Советском Союзе и вообще в нынешней фашистской России, какие соседние народы, какие имеются из всех, кто имеется, с кем Россия когда-либо воевала, это чеченцы. На первом месте мы. И эту первую пальму первенства отдавать мы не имеем никакого желания. Но на втором месте, по моему мнению, являются сами русские. Над русскими работают. Всех ненавидят. Украинцев, грузин, всех остальных. Но над русскими КГБшная власть работала больше, потому что больше всего вот этих, это микс из разных народов там и так далее, как вы понимаете. Но вот над ними велась эта работа больше всех. Ну, после чеченцев. Ну, ненавидят украинцев, ненавидят грузин, ненавидят всех. А в КГБ ходят разные люди. И чечены есть, и евреи есть, и там, ну все там, каждой твари по паре, как говорится. Но в основном, конечно, русские. Русские это вот считаются самыми главными в этом КГБ. И вот очень жалко выглядят такие россияне, которые, будучи рабами, возомнили себя какими-то там неодворянами и так далее. Ва алейкум ассалам, Энди. Всем спасибо, кстати говоря, друзья, за подарки. Спасибо. Я видел, вы меня задаривали подарками. Спасибо большое. Сын Кадырова по медалям обогнал Брежнева. Нет, еще нет, я думаю. Кадырова, может, уже обогнал Рамзан, а сын еще пока, я думаю, нет. Так, это какая-то здесь там ненужная барышня зашла. Вчера, по-моему, или позавчера слушал, случайно наткнулся в ТикТок на чат общения между абхазами и грузинами. Ну там абхазский чат, и туда забрел грузин по какой-то причине. И этот грузин там поматерился немножко там, ну я всего не помню, не слышал просто, я не в самом начале включился, начал слушать разговор. И там, они там на него не матерись, там 3-10, это все правильно, с этим я соглашусь, потому что грузины очень иногда матерятся, что просто невыносимо слушать. И ему говорят, если ты нормальный человек, почему ты не признаешь Южную Осетию и Абхазию право жить свободно? Почему вы, грузины, если вы хорошие нам братья, соседи, там, добра нам желаете, что вам нужно? Это не ваша земля, это наша земля, там, и так далее, забалтывают. И у меня возник очень такой острый вопрос. Я писал его, но не проходил этот вопрос почему-то. Я им там писал. И вот сейчас я хочу задать вопрос и абхазам, и тем, кто там ему, этому грузину эти вопросы задавали. Допустим, Грузия признает вас свободными, независимыми. А вы готовы, чтобы ушли русские с вашей территории? Ведь вы стали террористической базой, как временно оккупированная Чеченская республика Ичкерия. Вы стали террористической российской базой. Вы готовы, что уйдут русские? Мне, например, абсолютно не прельстит, что у меня на Кавказе находится база русских террористов.
Ни в Ичкерии, ни в Абхазии, ни в Южной Осетии, ни где-либо еще. А вы готовы? Ну давайте прогоните русских, заявите о том, что грузин прогнать никакого труда не составляет. Их там нет просто на территории Абхазии. Что вам? Вы хотите, чтобы у вас находились русские и потом вас грузины признали? Ну так дела не делают, тогда это не свобода. Вы такие же ДНР, ЛНР тогда. Даже еще похуже, потому что они-то для них как свои, хотя тоже холопы, а вы еще чурки кавказцы, да. Как-то так, да. Так, если про него не говорить, то он умрет от неоказанного внимания и обиды. Не кромите его внимания, он и так опух. Так, о ком речь? Прихлебателям режима разрешается кушать обедки со стола. Да, Асланбек, и они этим очень гордятся, что им позволяет. Это как бы дворянство, те же ментальные холопы, просто вырядились европейские одежды и к кормушке ближе подобрались. Отогнать от кормушки, и тут же эти дворяне начнут присмыкаться. Да, именно так. Но дворяне, они не только потому, что у кормушки, но они потому, что имеют отношение к КГБ СССР. Вот главная их тема, понимаете? Вот их. Они миллионы людей убили. Их отцы, деды убили миллионы людей. И вот они продолжают эту линию. Именно так. Салам всем свободным людям. Салам, Аслан. Салам, Эд, дорогой. Приветствую тебя. Наблюдая за тем, что происходит в фашистской Российской Федерации, я думаю, исход должен быть один. Японский сценарий. Почему в Японии были фанатики и в ФРФ рабы, и они неуправляемы? Салам, Эд, дорогой, еще раз. И знаешь, мне очень трудно на железобетонную логическую какую-нибудь цепочку возразить. Здесь нет возражений. Только лишь перенеся военные действия на территории фашистской России и нанеся мощные по центру принятия решения, точнее Лубянка, Кремль и их бункеры, ядерный удар, мы сможем остановить большую войну. Мир идет к колоссальным жертвам. К миллионам жертвам готовится Путин, Патрушев, ФСБ. Они хотят провести шоковую терапию против нас. Они хотят здесь, в Европе, совершать террористические акты. Я в этом нисколько не сомневаюсь. Они готовы применить через террористов, тех же там, которые сейчас в Израиле и в Палестине появились, другие террористы, которых они чествуют, пестуют, там, подготавливают в Африке. Они готовят разные африканские их контингенты там фашистской банд армии находятся в Африке, как мы знаем. И будут появляться террористические ячейки, которые могут применить биологическое, бактериологическое, химическое, ядерное оружие. Понимаете? И они готовы, морально готовы, они об этом говорят, русские террористы из ФСБ и ГРУ, они об этом говорят, что они готовы к миллионам жертв. 8 миллионов украинцев убить готовы депутаты фашистской России, то есть Путин. Вот такая их, такие их планы. И мир должен что-то предпринять для того, чтобы минимизировать эти потери, остановить фашистскую Россию. И японский сценарий, как ты пишешь, это, ну пока я не знаю, но скоро, наверное, это будет единственный выход из сложившейся ситуации. Как-то так. К большому сожалению. Поэтому я давно предупреждаю уезжать всех из больших городов. Уезжать. Именно понимая, что вот этот японский сценарий против них может применен, они зазывают людей в большие города. А я призываю всех уезжать. Чеченцев призываю, всех остальных, уезжайте из больших городов.
Абхазия, Осетия — это народы, которых русские использовали как политический инструмент. Ну да, к большому сожалению, так произошло и так происходит дальше. Откуда, по-твоему, растут руки терактов в Иране? Ты имеешь в виду взрыв, который произошел на мемориале террориста Сулеймани? Не знаю, не знаю. Это может быть как внутренние разборки, так и внешние. Но то, что это произошло одновременно с тем, что в Ливане был нанесен удар и уничтожен террорист из Хамас, вполне может показаться, что это действия, предпринятые израильскими спецслужбами. Израиль находится в состоянии войны, и такие вещи исключать, ну, наверное, не стоит. Но, с другой стороны, никаких доказательств у нас этому нет. А не верить Израилю у нас оснований нет. Израиль об этом не говорил. А в этом мире очень много разных игроков. Даже Россия могла это сделать для большей эскалации. Потому что это русские любят под чужим флагом совершать. Хотя в этом случае я соглашусь, что участие России я отвожу, ну, в этом случае не самую первую роль. Не могу сказать. Не могу сказать. Есть опять антиеврейские вылазки в группе Майя, публикуют якобы евреи повесили игрушки в виде мертвых детей на елку. На деле это было в арабской стране. Кавказ-центр и вот этот проект Имамат или Имарат очень тесно связан не с интересами чеченского народа, скажем так. Сейчас в США создаются чипы с техпроцессом 1,8 нанометра. На крошечном чипе могут помещаться аж до триллиона транзисторов. То есть, если такие чипы ставить в ракеты, они будут с интеллектом. Справедливый человек, мне кажется, все к этому идет. Сулеймани. Дело в том, что мы тоже постгеноцидный народ, и не существует комбинации событий в этом плане, где Грузия признает этих и материнство этого грузина, который может быть целую семью убили, можно понять. Да, Кондро, я не помню, не знаю даже, из-за чего у них там весь сыр-бор был. Правда, вот этот грузин, он признал, что он там на мать, там говорил на детей, там на всех он там разошелся. И потом он признал, что он погорячился, и на самом деле постгеноцидный, да, он может быть пострадавший и испытывать вот этот посттравматический синдром. В этом я нисколько не спорю. Но речь не об этом. Я не об этом хотел сказать больше, хотя, может, я излишне больше акцентировал на это внимание. Но речь о том, что если Грузия признает независимой, свободной, то готовы ли абхазы себя признать свободными и независимыми от фашистской России? Ведь грузины не представляют никакой угрозы для кавказцев, для абхазов, для южных осетин. Если их оставить в покое, если не провоцировать территориальную целостность, например, не пытаться провоцировать конфликт,
А вот русские представляют угрозу. Посмотрите, во что превратилась Абхазия. И все будет понятно. Сулеймани другом Рашки был. Да, я понимаю, но я просто, зная, что такое Россия, исхожу из того, что даже они своих людей же взрывают. Да? Мы, как знаем, спящих до своих домах, там теракт против своих граждан, для них это нормально. Поэтому убить для какой-то цели, там, даже своего друга, якобы друга, для того, чтобы стравить, это вполне на них похоже. Поэтому я не исключаю, что это могли быть и русские. Ни США, ни Израиль не воюют с кладбищем. Взрыв на кладбище в Иране – это иранский вариант рязанского сахара, что РФ, что Иран готовы взорвать для своих политических целей. Ну вот и Евгений, как израильтянин, он намного лучше знает ситуацию и в Иране, и их систему. Я не особо разбираюсь в этой иранской системе, но я думаю, по ходу я буду узнавать от своих еврейских друзей, что такое Иран в том числе. Поэтому вполне может быть и этот вариант. Вполне. С какими интересами Ичкерийского демократического государства могут пересекаться Кавказ-центр, если шариатчики хотят превратить наш Кавказ в какой-то Афганистан или Сомали? Республиканец, они уже говорят, что Афганистан это не настолько шариатское государство. Потому что мы им постоянно говорим, ну езжайте в Афганистан. Они говорят, не, это не шариатское государство, они какое-то свое государство строят. А вообще, это мы уже видим проявление турецкого империализма. Поэтому я большим уважением отношусь к турецкому народу. Благодарен за всю помощь, которую нам оказывали турки, народ турецкий. Государство нам пока не оказывало. Да, из-под тишка где-то как-то, может, чем-то занимались, но больше они с русскими дружили, чем с нами. И не хочу никого из тюрков, никого не обидеть. Очень хорошо отношусь к азербайджанцам, вообще с большим уважением к азербайджанцам отношусь. Считаю их хорошими людьми, искренними сторонниками помощи. Немного было от Запада, нам больше было помощи, но и возможностей у Азербайджана намного меньше. Что не скажешь о Турции, например. И также я отношусь с большим уважением к турецкому народу. Но я призываю, не лезьте к нам. Вот турецкие спецслужбы, турецкие там империалисты, турецкие там националисты, пожалуйста, не лезьте к нам. Мы 400 лет воевали с Россией, мы 400 лет будем воевать с любым, кто попытается нас заставить. Через свою агентуру. Еще это не угрозы, это не пустые угрозы. И это не угрозы, это просто факт. Мы знаем, кто вы такие. Империя, Османская империя. Вы никогда нам не помогали по-настоящему. И оставайтесь такими же. Оставайтесь там, где вы есть. Не лезьте к нам. Вокруг можете лезть, куда хотите лезть, к нам не лезьте. Ни через свою агентуру, ни через русскоязычный турецкий сайт Кавказ-центр, через других ваших влиятельных лиц и так далее. Мы не примем Турцию. Управление Турции, контроль Турции мы не примем. Спасибо. Мы хотим жить свободно. Мы хотим быть равными среди равных в этом мире. Понимаете? Поэтому я надеюсь, я не неуважительно это говорю. Наоборот, уважительно я говорю к турецкому народу, к Турции. У вас огромная территория, огромное количество ваших людей. Нас лучше не делать врагами. Никогда мы не смиримся. То, что мы с Россией не смирились, хотя мы их язык знаем, культуру знаем, много в чем уже можно было бы согласиться. Но мы не можем с этим согласиться. И также еще 400 лет это будет кровоточащая рана. А мы хотим жить в мире, созидать, развиваться. Вот и все. Это лично мое мнение, на котором я буду стоять.
США неоднократно спасала русню, надеясь, что они поймут, что жить надо по-человечески. Но рулят фанатики и их дети, а народ раб. Поэтому японский сценарий только на благо народа. Посмотрите сейчас на Японию. Трудно не согласиться. Это трудно не согласиться. В Киев ходит шутка, как украинские военные поняли, что Раша применяет ракеты из КНДР. По облакам этих ракет они оказались все разного диаметра и разной длины. Интересно. Бразилия и Рашка одинаковые страны, там и тут криминал. Единственное, в Бразилии нет спецслужб. Для этого нужно, чтобы хотя бы часть была дисциплинарной. Езжайте в Афганистан. Не, это не шариатская сан. Да, справедливый человек, каждому купим билет в Мавританию. Да. Ашималя. Так, миру мир, братья, говорит. Российский флаг убери, кросс, и тогда можно будет разговаривать о мире, о братстве, там все такое. Потому что вы оккупанты. Нам не надо чужого, ни турецкого, ни арабского, и тогда кто хочет их, не может туда ехать. Да? Да. Убери Америку, говорит человек с ником Аллаху Акбар. Ну я уберу Америку, хорошо, я каждый раз это говорю. А что ты сделаешь для этого? Вот ты мне совет даешь, а что ты делаешь? Может ты просто меня оставишь, а сам начнешь без Америки действовать там как-то на пользу чеченской нации? Может что-нибудь ты предпримешь? Совой тарцу, Палестине урварбо. Хо Палестине урвайцер, хо Берда урвар. Я понял бы, когда люди говорят, я поеду воевать в Сирию, я поеду воевать там в Афганистан, там в Ирак, в Палестину, там за какие-то ваши идеи, когда чеченец это говорит. Если бы не было бы 25 лет войны против чеченского народа и геноцид чеченского народа, тот, кто хочет воевать и отдать жизнь за справедливость, большей справедливости, чем в чеченском государстве и против чеченского народа, совершенной фашистской России, не найти на этой земле. Так у меня вопрос, почему вы живы до сих пор? Почему вы не сражаетесь там? Я не призываю вас оружием в руках, потому что это бессмысленно, это просто ваша смерть будет. Что в Палестину ты поедешь, что против фашистской России ты будешь на Кавказе воевать. Ну просто у меня вопрос, почему вы до сих пор живы? Вы вот эти свои понты, которые вам пропагандой вбивают для умственно отсталых, и вы там поднимается у вас какой-то дух, вы его оставьте для тех, кто не знает, что был геноцид чеченского народа, что 25 лет русские нас уничтожали, а сейчас отправляют на войну против Украины. На смерть отправляют. Где вы все, скажите мне? Почему вы не обсуждаете это? Сегодня мне друг прислал одно видео, и там сидят товарищи и обсуждают какого-то там Ибн, там какого-то Махмуда, Ибн, там, как там, какого-то арабского, не помню, из какой конкретно страны, чувака, который сражался, все свое имущество, все деньги пожертвовал, поехал, сражался там, тут, в конце концов создал там какое-то движение там, и так далее, и так далее. Это говорит чеченец.
Ну, я все допускаю, ваши взгляды, ваши видения, там, ну, допустим, я все это допускаю. Но почему вы вспоминаете о человеке 200-летней давности араба, когда наши современники на наших глазах делали то, что ни один араб за всю историю не сделал? Ну, если не считать пророка Мухаммада, да или салам. Басаев, Дудаев, Гилаев, Масхадов, ну кто там только не был, любого рядового нашего воина возьмите. Все пожертвовал. 11 братьев в одном бою погибло. 11 родных братьев. Почему вы исламские, или вы не исламские, вы арабские проповедники, почему вы не говорите о чеченских героях, которые не 200 лет назад вероятно что-то сделали, а сегодня на глазах всего мира защищали твое родное, твою страну, твой народ, твоих женщин, твоих детей? У вас не возникает какого-то диссонанса в голове? Вы не думаете, что это немножко странно? А я думаю, и я считаю, что эти пропагандисты, исламских пропагандистов на территории, ни здесь в Европе, ни в России даже не обсуждается, ни в Турции, ни здесь в Европе, без контроля Россия практически ни одну группу не оставила. За редким исключением, которые в глухом подполье там, и так далее. И вот вас никогда я не слышал, я здесь могу сказать, 8 лет на этой поляне, 9 лет я уже активно занимаюсь, я вас не видел, не слышал, и вы выскакиваете сейчас, говорите, в Палестине какая-то группа, нужно ехать в Палестину. Почему ты сам не поедешь в Палестину и оттуда, показывая свое лицо, не будешь? Почему ты призываешь других делать это? Вот какие, а я считаю, что вы делаете вред чеченскому народу. Вы в Сирию нас отправляли, вы нас в Ирак отправляли, в Афганистан отправляли, куда угодно. Главное, что против русских, России, за свою территорию, за свою страну не сражались. Идите куда угодно, под разными соусами, обманывая таким образом людей. Серый, с удовольствием, обязательно приеду. Шалом, Алинка, шалом. Скоро Рашка будет стрелять яйцами. Персы как цивилизация очень способные и умные. Просто в 1979 году их куда-то понесло не туда. Но империалистический дух в них всегда присутствует. Как Ближний Восток, так и Кавказ в зонах интересов. Да, именно так. А сколько миру понадобится времени, чтобы дать необходимое вооружение Украине? Необходимое для чего? Мне кажется, Украина получает вооружение достаточно объема. Проблема в том, что не дают применять, чтобы избежать Третьей мировой войны, не дают применять на территории свое оружие, им с условием дают, что вы не будете применять на территории фашистской России. Вот это проблема. Но я думаю, эта проблема уже заканчивается. Асан, доброго вечера вам. А что вы думаете насчет Фельштинского? Я читал его книгу, вроде «Здравый человек», не смотрели его, хотелось бы узнать ваше мнение. Тарас, добрый вечер, витаю вас. Я читал его книгу «ФСБ взрывает Россию», все такое, с Александром Литвиненко. Но у меня нету четкой оценки этой личности. Не знаю я. Да, все правильно, и книга мощная, хотя можно было еще там кое-какие вещи написать, но уже
по ходу они, может, открывались, потому что они ее тогда по горячим следам писали. Поэтому, не знаю. Он друг Закаева, вот что меня смущает. А кто такой Закаев, я знаю. Я думаю, политическому руководству Ичкерии надо поактивнее выражать свои мысли. Ситуация может очень быстро ускориться. ФРФ как формирование может исчезнуть. Но политическое руководство Ичкерии, можно сказать, смотрит каждые мои стримы. И если что чем-то они не согласны, они мне скажут об этом. Ничего несогласного нет. Поэтому можно считать, что моя позиция это отчасти позиция политического руководства Ичкерии. И знаешь, активным надо быть, все принимается, бесспорно, это так, да, нужно быть активным. Но дело в том, что пока Западу не нужно будет, что бы мы ни делали, разбивались бы мы тут в лепешку, что бы мы ни делали, да, немножко повлиять, что там есть какая-то сила, когда нам нужно будет, мы обратим на них внимание, это все, конечно, присутствует, и это есть, и мы об этом говорим, мы просим обратить внимание на нашу проблему, заняться чеченским вопросом, все такое, но пока это не будет нужно сильным державам мира сего, ты можешь обливаться кровью, ты можешь тонуть в собственной крови, на тебя не обратят внимания, только иногда выразят озабоченность. А так, мы активны день в неделю, 3 раза, 4 раза, как получается, 5 раз, проводим стримы, доносим свою позицию, пишем, говорим. Дайте нам сигнал какой-нибудь, дайте нам повод, да, загореться, потому что мы очень много что пережили и перевидели, и поэтому как-то так. Ты понимаешь, о чем я, мы с тобой говорили на эту тему не раз. Интересно, почему чеченская молодежь учит историю каких-то арабов средневековых, которые вели свою деятельность даже не на территории Чечни. Дело в том, что республиканец ведется, вот в этом фрагменте, который видео прислали, вот там этот идеолог сообщал нам, что в Израиле, в Палестине есть, я забыл название этой какой-то группы, которая там организована. И это была фактически реклама этой группы. Вот таким вот хитрым образом человек рекламирует этих. Я считаю, что и на каком канале это вот есть такой канал, который называется НИСО, да, справедливость, как бы по идее хорошее название, обычно у него всегда такие названия. Вот это все, вот эта работа ведется, и дальше они, я думаю, будут в этом русле работать. Да. К сожалению, вот так вот. Они рассказывают нам про каких-то арабов, которые, может, даже и не существовали, или были агентами каких-то спецслужб. Нет, про своих героев у них нет. Значит, будем относить их к арабам. Хотя это российские спецслужбы все это делают. Очень важно перед предстоящими событиями, во-первых, разжечь пожар мировой революции, начиная в Палестине против Израиля. Всячески они там грозятся. И чеченцы были бы таким капсулом, таким детонатором, бигфордовым шнуром таким, чтобы еще больше разжечь там чеченцы. Это такая марка, лейб там и так далее. Но чеченцы не едут. Дураков нет, уже не осталось дураков, которые уже столько раз обжигаться, больше чеченец не обожгется. Да, есть какие-нибудь полезные идиоты, которые просто слушают пропаганду и все, больше ничего не видят и не слышат. Но это люди, которые не состоялись в этой жизни ни для своей семьи, ни для своего народа, ни для чего. Просто им нужно вот имя какое-то, вот это
ярко засветиться в этом мире. Но этим самым они не понимают, что они наносят удар своему народу. Они говорят, ну как, это же там священная борьба. Это у них в голове так заложена эта программа. Но таких осталось очень мало. И мы это увидели, когда вот в начале самой вот этой войны, на день рождения Путина, все вот эта информационная благосфера, которая именно на чеченцах специализируется. Заметьте, не на дагестанцах, не на ингушах, не на других третьих, на чеченцах. Потому что Россия чеченцев истребляет всячески. И сейчас, когда начнутся какие-то события в России, а они начнутся, диверсионные группы будут в России работать, будет террор самой внутри России под видом борьбы с диверсионными группами, там еще чем-то, ну много чего в России ожидается и ждется вместе с прилетами там разных там таурусов, там вот этих летательных объектов в виде дронов, там разных всяких. Вот в это время чеченцы, которые являются врагами КГБ, СССР, фашистской России, не до конца этого понимая, они были бы очень удобны, если были бы отправлены одновременно, освобождены сама Россия от угрозы от этих чеченцев освободилась бы. И одновременно они оказались бы где-нибудь в Палестине. Это было бы очень удобно для русских. И разжигать пожар, и плюс угроза для русских снимается. Она перемещается на евреев, на Израиль, против них эта угроза была бы. Нам удалось в какой-то степени повлиять на эти процессы, и этого не произошло. Но они не сдаются, хоть один им нужен. Показать чеченец, вот есть группа чеченцев, желательно группа, но хотя бы одного им чеченца нужно по камере показать, на камеру, который говорит, приезжайте, я тут сражаюсь, там туда-сюда. И чеченцы, ага, здесь есть чеченец, значит надо к нему выдвигаться. И могут такие подтянуться. Но, не знаю я, их не будет очень много. Но работа такая ведется, и мы должны всячески сдерживать этих чеченцев. Если ты хочешь принести пользу своей умме, своему народу, то будь любезен, сражайся против фашистской России, словом, делом, как посчитаешь нужным. А если ты хочешь понравиться каким-то арабам, ну, пожалуйста, это твой выбор, пожалуйста, делай, что хочешь. Как-то так. Как-то так. На Украине очень много агентуры фашистской Российской Федерации. Также очень много алчных людей. Воровство. Это цепь одного звена. Агент ФРФ. Да, это совершенно верно. Совершенно верно. Как правило, все эти зазывалы сами даже, собственно, в столовой никуда не едут. Там они геройствуют с пирожком в руке. Да, Жень, абсолютно так. Абсолютно. Чеченцам нет места говорить, что там где-то мы будем воевать. То есть самого территория оккупирована, убито 300 тысяч граждан. Все. Чеченец больше другими проблемами заниматься не может, кроме своей. Но нет, они нам рассказывают какой-то, что мы поедем, там что-то. За что? Ни один раз за все это время, как бы нас русские не представляли террористами, фашистами, там, убийцами там, и так далее, никогда чеченцы не убивали женщин, детей русских. Хотя русские бомбили, убивали. Когда семью из 11 человек убили у Шамиля Басаева, через 12-13 дней Шамиль Басаев оказался в Буденновске. Когда у него убили женщин, детей, его сноху, его племянников, там, ну, много кого его убили. Женщин, дети были в основном. Он оказался через меньше чем 2 недели, 10 дней, 12 дней в Буденновске. Ни одного ребенка, ни одну женщину они там не убили. Не подвергая своей жизни опасности, заскочить подло, убить женщин, детей, стариков, взять женщин, детей и в плен, и сбежать обратно к себе, подставляя
арабский народ Палестины, сектора Газа, под удары ракет Сахал, но нам предлагают разделить ответственность настоящую, наши, обзывая нас все время террористами. Мы никогда не убивали. Мы говорили, не убивайте наших женщин, детей. Захват школы в Беслане — это 226-я школа. Нам рассказывают про школу в Беслане, а до этого уничтожено 225 чеченских школ. Это образно говоря. Потому что убито 42 тысячи детей. Там в Беслане погибло 196 детей. Понимаете? Вот несмотря 334 человека общая сложность, несмотря на это, они не убили ни одного ребенка. И они требовали только остановить войну. Они расстреляли несколько мужчин, когда по ним открыли огонь, их люди были убиты. Они просто вывели и там расстреляли несколько взрослых мужчин. Но ни одного ребенка, ни одну женщину. Потому что запрещает правила и обычаи ведения войны наносить удары по женщинам и детям. Даже и в том числе и невооруженным мужчинам. Но так как по ним уже открылся огонь, они это сделали. Показать всю серьезность. Я это не оправдываю. Ни сам захват школы я не оправдываю. Я это считаю актом отчаяния. Когда довели чеченцев до этого состояния. Чеченцев, кавказцев до этого состояния. Но несмотря на это, они все погибли. Они зашли в полностью окруженную республику. Фактически они смертниками были. Также и Басаев Буденовский был. Где-то взрывались, я не поощряю или не одобряю взрывы там смертников, метро, там еще где-то как-то. Но даже в этом случае эти люди гибли. А та подлость, которую сделали на день рождения Путину против израильтян, такую подлость нам говорят, разделите с ними ответственность. С какими-то террорюгами, которые уничтожение чеченцев считали внутренним делом фашистской России. Хотя никогда евреи против арабов не проводили политику геноцида, против чеченцев русские проводили политику геноцида. Был геноцид. И в этот момент арабы, которые якобы прикрываются там исламскими религиозными там названиями, там Алякса, вот нападение на женщин и детей 7 октября, день рождения, подарок, день рождения Путина, для отвлечения внимания от Украины. Это я вновь и вновь повторяю, чтобы было понятно вся логика событий. Вот это событие было названо защита мечети Аль-Акса. То есть это была манипуляция мусульманами. А я как мусульманин, я категорически отрицаю это. До Аль-Аксы они даже не дошли. И женщин и детей, которых они убивали, никакого отношения к Аль-Аксе не имели. Ну, так как и название партии Аллаха, там Хизбалла или Хамас, братья мусульмане, или исламский джихад, все вот эти мусульманские громкие названия оставили чеченский народ во время настоящего, невыдуманного, настоящего геноцида чеченского народа и сказали, это внутреннее дело России. И нам предлагают вот с этими террорюгами разделить эту ответственность. Я против. Зачем мне это нужно? Ни в коем случае. Аслан, ты правильно рассуждаешь насчет чеченцев. Стараюсь, юзер, стараюсь. Стараюсь быть объективным. Смотрел стримы Фауст, эти русские, россияне, все как китайцы на одно лицо, напыщенным, мнимым величием бичи. Совершенно верно. Если шариатчиков послушать, то по их словам мы Кавказ должны изучать арабский язык, чтобы между собой общаться, в то время как сами арабы учат английский, французский, испанский, немецкий и так далее. Совершенно верно.
Совершенно верно. Аслан, как раз таки во всей Дагестан паблика ВК разгоняется про палестинские посты, причем через каждый второй пост реклама СВО. Ну смотри, справедливый человек, здесь нужно понять такую вещь. То, что внутри фашистской России разгоняются там антиизраильские вот эти настроения, это делается не для того, чтобы дагестанцев, там, кадыровцев отправить воевать на стороне Палестины против Израиля. Нет. Это делается для того, чтобы, как ты правильно пишешь, реклама СВО, чтобы поднять их дух и сказать: смотрите, евреи, украинцы, американцы заодно, это зло, а вот мы на честной стороне, и если вы против там Израиля, то вы можете ехать в Украину, соответственно, ваш джихад будет такой же, как вы там воюете и так далее. Такая уловка их, хитрый план я вам просто сейчас расскажу. Чеченцы уже, которых хотят отправить воевать на стороне Палестины против Израиля, они берут не из своих союзников или своих там холопов, а из своих противников. Там, понимаете, о чем я, да? Те чеченцы, которые лютой ненавистью ненавидят, презирают фашистскую Россию, но сидят на вот этой религиозной инъекции, которую им вкололи, их они, понимая, что они потенциальная угроза, потому что мы им объясним, многим людям уже объяснили, многих начало доходить, что некоторые вещи не так однозначны, как им преподносит эта пропаганда, что эти чеченцы завтра станут нашими потенциальными союзниками, они станут сынами своей Ичкерии и будут стоять на страже своей Ичкерии против фашистской России. Таким образом, они внутри находящихся фашистской России будут отправлять в Украину, якобы священный джихад там туда-сюда, Украина, Израиль, там Америка, это зло, стандартно. А здесь находящих, как они в Сирию отправили из Европы чеченцев, в том числе Украине воюющих, чеченцев, мусульман, они будут выдергивать, разжижая ряды в Украине, пытаясь разжижать эти ряды, для того, чтобы их отправить в Палестину, или там воевать против Израиля. Если они отправят своих агентов, да, ну, а в Израиль, то поедет в Палестину, это смертники. Это такое абсолютно 100%. Им, арабам, они не нужны, когда туда приедут. Они думают, там какие-то там арабы есть, которых там будут на руках носить, что вот к нам приехали чечены, там туда-сюда. Ничего подобного. Но посмотрите на Сирию. Абсолютно отторжение произошло у сирийцев к тем, кто к ним приезжал, в том числе кавказцам и чеченцам. Поэтому вот такой вот у них хитрый план. Вот это наблюдение здесь видится. Так. Почему на чеченцев особо сильно имеют? Потому что боятся нести ответственность за свои действия. Или, как говорят на России, боятся ответку получить. Да, они знают, как говорится, чье масло кошка съела, или сметану кошка съела. Они знают. Если арабы называют палестинцев какими-то турками, курдами, черкес, албанцы, греками, кем угодно, только не арабы, не собираются враждовать Израилю. Вы серьезно думаете, что они за чеченцев будут? Я не думаю, республиканцы, серьезно, что они будут. Не будут, потому что не были никогда. Интересно, когда у ряда ЗСУ будут служить дети чиновников, пропагандистов и дети тех, кто находится у власти? Не знаю. Асламбек, не знаю. Аслам, призывая ночи только образовываться. Если в Европе или на Западе присоединиться к дипломатической информационной войне, но ни в коем случае воевать физически, только интеллектуально. Именно этим я и занимаюсь. Именно этим и занимаюсь. И призываю еще раз, пользуясь твоим напоминанием, призываю.
аргумент факта. Я прекрасно помню, была статья, как чеченцы в школе бесстранно насиловали, убивали школьниц. Эту газету все читали в то время. Тупые русские, большинство верили в это. Да, именно так. Есть ли какая-то хотя бы приблизительная статистика по количеству погибших, пропавших чеченцев в Сирии? Евгений, или разная цифра называется. Кадыров называл 5000 человек погибло. От других я слышал 7-8 тысяч. Ну вот где-то может быть приблизительно вот такая цифра. Не знаю. Не знаю. Приблизительно такая цифра. Но, знаете, вот именно по Сирии, еще, знаете, получилось так, что Европа поддержала. Особенно Австрия это очень сильно поддерживала. Выезжающих воевать в Сирию против режима Башара Асада. Мы знаем, что Австрия очень неровно дышит к Путину, к России. И в этой ситуации Запад сперва поддержал демократическую оппозицию против Башара Асада. Оппозиция она называлась, не демократическая, просто оппозиция это была. И потом, когда уже оппозиция захлебнулась в крови, а ее Асад начал топить в крови, Европа, Франция, Германия, другие страны сделали вид, хотя Германия особо и не лезла туда, но в основном это Франция была, сделали вид, что они не поддерживали эту оппозицию. И вот когда в Украине начиналось, я боялся этого, но Украину поддерживала не Европа, а Америка и Великобритания. Поэтому здесь немножко по-другому все это выглядело. Но так получилось, что чеченцы думали, что их страны, в которых они проживают, не против, что они могут вернуться в случае, если чего. Если Турция открыла проходы, Россия брала на территории Кавказа кавказцев, сажала в машину ФСБ, лично ГРУ и ФСБ, довозила до границы с Турцией и через турецкие границы их переводили. Как вам такое? Все делалось совместно. Турция помогала выводить чеченских бойцов сопротивления в Сирию для того, чтобы к началу Олимпиады в Сочи, которая планировалась, разрядить обстановку уже к этому времени. Вот как все это планировалось, как все это начиналось. Вот как было все, да? Палестина исключительно внутреннее дело Израиля. Абсолютно, Хамзат. Исключительно внутреннее дело Израиля. Я призываю Цахал соблюдать правила обычаи ведения войны. Я думаю, кроме меня, всех призывают, и они соблюдают, когда они это могут сделать. Но Израиль имеет полное право защитить себя и своих граждан от террористической угрозы. В этом я полностью понимаю. Читали ли вы Гегеля? Ну, может быть, когда-то давно. Две страны поддержали, чтобы избавиться от внутренней угрозы. Да, все страны поддерживали, чтобы избавиться от внутренней угрозы. Дело в том, что, справедливый человек, не было внутренней угрозы. Чеченцы не представляли угрозу. Не представляли. Нужно было работать с этими религиозными товарищами. Нужно было работать. Жаль, не было тогда канала реалити, чтобы и нашего понимания этой ситуации. Я говорил, я разговаривал, некоторых мне удалось переубедить, но это капля в море, что я мог сделать. А сейчас мы немножко больше можем. И чтобы нам не доверяли, про меня распускают слухи, что я враг чеченцев, враг мусульман там, и так далее, и так далее. Причем это делают анонимы или агенты российских спецслужб. Ну, а им помогают полезные идиоты, которые верят в этот бред и начинают подхватывать его.
Туда, как в черный дыру, много молодежи ушло. Если не ошибаюсь, сын Гилаева там же погиб. Он хоть метис был, но по-любому такие гены не должны были пропасть. Тем паче впустую. Да, Евгений, совершенно верно. И я думаю, что его туда подбили, сына Гилаева, именно российские спецслужбы, которые вот в этой религиозной среде, здесь в Европе, здесь в том числе в Германии, активно действуют. И они клянутся, божатся, самые они большие религиозники, самые искренние, честные и так далее. Ну, потом выясняется, откуда-то финансирование, откуда-то поддержка и так далее, и так далее. К большому сожалению. Так, мы уже 1:40 в эфире, пора закругляться. Вы просто думайте, в то время как сириец в Германии становится мэром города, чеченцев как пушечное мясо отправляют в Сирию воевать. К большому сожалению, это наша суровая действительность, республиканец. Но мы с этим боремся, и у нас есть небольшие успехи. Да, Усман, именно так. На этом, друзья, я у вас свой стрим заканчиваю. Я так полагаю, в воскресенье мы увидимся на стриме на чеченском языке. Поэтому, ну, следите за новостями. Не знаю, как получится, но постараюсь. Алейкум салам, Буасхуга. Всего самого хорошего. Слава Украине, все будет Ичкерия. Господи, благослови Америку. Адикюэль маш оэль. Бюсте алюэль массель.